Господь говорит: долго ли тебе скитаться, отпадшая дочь? Ибо Господь сотворит на земле нечто новое. Жена спасет мужа. И вот первая часть этого стиха, вопрос, это возвращение к Богу. Возвращение к Богу восстанавливает все в жизни человека. История, вот Бог, обращаясь к своим дочерям, Он говорит: ну сколько, доколе вы будете блудить, блуждать, доколе вы будете сиротинушками при живом отце? Я же ваш отец, вы мои дочери, но вы отпали, вы ушли, вы осиротели, вы брошены. В вашей жизни так много боли, так много страданий, так много горечи, разочарований, так много всего того, чего не должно быть.